В Сыктывкаре появилось еще одно общественное место отдыха. Завершилось строительство спортивной и детской площадок в микрорайоне Орбита. Проект реализовался в рамках федеральной программы формирования комфортной городской среды. Сдать его планировали еще в августе, но поставщики затянули с оборудованием, поэтому обустройство площадки так затянулось. «Единая Россия» в рамках реализации народной программы держит на контроле строительство всех социальных объектов и продолжает партийные десанты по социально значимым объектам региона. Татьяна Супряткина подробнее. Детская площадка с игровыми зонами, тренажеры, спортивное поле. Новое место отдыха готово принимать и детей, и взрослых. Здесь каждый найдет себе что-то по интересам. За новую площадку проголосовали год назад сами жители. Более 2000 человек высказались за этот проект. Поблизости детский сад, 2 школы, большой жилой квартал. А выйти прогуляться с детьми или позаниматься спортом было негде. Это программа, которая не только делает городскую среду лучше, но и вовлекает в нее жителей. И вот что касается конкретно этого объекта, хочу сказать, что несколько инициативных групп горожан выходили со своими пожеланиями, чтобы здесь появилась эта площадка. Это благоустроенная общественная территория. И вот уже 23-й год она реализуется, она здесь. На следующий год в городе у нас большие планы. В столице этим летом преобразились 11 общественных территорий в рамках программы формирования комфортной городской среды. Все объекты в оригинальном архитектурном стиле. Каждая территория находится в разных местах. И, по сути, место предполагает и навевает определенные идеи, как должно выглядеть это общественное пространство. Ну, приведу пример. Если брать Беличий парк, то это лесной массив. Отсюда появилась тематика экологическая. Поэтому, в принципе, все элементы, планировочная структура подчинены именно этой теме. Если брать другие территории, конечно, они сами подсказывают, как они могут выглядеть именно на данной территории. Если взять территорию Орбита, из сквера в Орбите, где мы сейчас находимся, то здесь сама по себе тема появилась – это космос. В целом в республике в этом году благоустроили 122 объекта. Это 72 общественные территории и 50 дворов. Большая часть работ была завершена еще летом. На реализацию привлекли более 200 миллионов рублей из федерального бюджета. 184 выделила республика, добавили и сами муниципалитеты. Мы здесь не первый раз для того, чтобы контролировать расходование средств, которые сегодня выделено на эту площадку. Это достаточно большие деньги для городского муниципалитета. Но самое важное, что это место, оно по сути за собой тянет потребность и привести в порядок и народные тропы, подходы. Мы, кстати, говорим о том, что рядом есть 26-я школа, детский сад. Поэтому народная тропа должна тоже здесь стать таким нормальным тротуаром, который обеспечит удобство, комфорт и безопасность людей, которые будут ходить здесь каждый день. Партийцы продолжают проводить рейды по социальным объектам. В республике под особым вниманием несколько площадок. Такие, к примеру, есть в Сыктывкаре и Инте. Там возникли проблемы с подрядчиками. На аукцион вышли непроверенные компании. Перед началом работы они попросту исчезли. Поэтому пришлось искать новых подрядчиков, а на это ушло время. К слову, голосование в рамках комфортной городской среды на следующий год уже завершено. Определены новые объекты для благоустройства. Только в Сыктывкаре их будет 10. Самый долгожданный – Яблоневая аллея. Татьяна Супряткина, Эдуард Фомичев, телеканал Юрган.